Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Возлюбленные братья и сестры, в сегодняшний день Святая Православная Церковь чествует те заменитых свидетелей воплотившегося в Господа нашего Иисуса Христа в Сретении Его, Симеона Богоприимца и праведную пророчицу Анну. Когда праведный Симеон принял на руки Бога Младенца, Дух Святый заговорил в его естестве. И произнес он слова, что видит он спасение людей своих, возвеличение Израиля и воплотившегося Спасителя. И что нет уже для него чего-либо иного, что может удержать его здесь на земле. Ибо обещано было ему Духом Святым, что не будет видеть он смерти пока своими глазами не увидит спасения всех народов и языков и воплотившегося царя славы. И сказал Богоприимец Симеон, ныне отпущаешь раба твоего владыка, ко глаголу твоему с миром. А это означает то, что с миром принимает Богоприимец Симеон смерть свою телесную. И нам, братья и сестры, в этом есть некое поучение, ибо как человеку и всему человеческому естеству трудно приблизиться со смертью. С каким трепетом и ужасом человек помышляет о кончине дней своих земных. Но на примере праведного Симеона Богоприимца видим, что истинно верующее православное и христианское сердце не боится смертного часа, Почему же оно не имеет такого страха именно с растворенно с верою? Потому что, как мы видим из слов Евангелиста, описывающего благодатную жизнь и действие Симеона Богоприимца, видим мы в Святом Писании, что он был исполнен Духа Свято уже на земле. Как же он был исполнен этого духа? Почему же он не боялся смерти? Потому что в первую очередь его главу угла в нем была вера, вера в Искупителя, и ждал он пришествия его, дабы лицезреть его. Вера в Искупителя рождает страх Божий, страх согрешить. Страх Божий и страх согрешить рождает в человеке осознание того, что предназначена человеческая жизнь для возвеличения своего Творца. А это осознание в человеке делает его сокровищницей или хранителем Духа Святого, который, придя на человеческое тело и человеческое естество и растворившись в его душе, дает осознание человеку, что смертный час, он не страшен, и что нет ничего страшного переходе от земного бытия в мир иной, чем отсутствие греха и возвеличение своего Творца. Симеон Богоприимец отошел с миром ко Господу, проживший множество лет. А Святая Православная Церковь в каждом своем богослужении в литургийном дает нам Верный молитвенный устой и зарок, ибо совершаются песнопения и слова, и спрашивание Господа даже, дабы каждого верующего христианина и каждому человеку, который принял крещение и тем самым впитал в себе благодатные дары Святого Духа, даровал кончину безмятежную и мирную. Но чтобы она была осознанна и истинно мирна, без страха, без ужаса, для этого человек должен вместить благодатные дары Святого Духа, исходящие из твердой веры и впитающие, излучающие себя по нашим добрым делам. Это то все и призывает для каждого из нас. Святая Православная Церковь, и призывает нас быть истинными, простыми и добрыми, дабы быть достойными сопричастниками великой Божьей славы. Аминь.